Ну что же, начинаем нашу секцию, которая посвящена не медикаментозным методам лечения боли, а конкретно техникам активации сознания. И я рад вам представить наших французских коллег. Сегодня у нас два французских коллеги, которые вместе с нами уже много лет. И именно это направление техники активации сознания, которое выросло из эриксоновского гипноза. Я думаю, что, наверное, Андрей Алексеевич, сюда, проходите, пожалуйста. И наш четвертый коллега тоже. Вы, наверное, слышали о методах эриксоновского гипноза. И техники активации сознания – это такой подход, который является современным продолжением, трансформацией, эволюцией методов современного методов эриксоновского гипноза. Это можно назвать еще современным гипнозом. Но сегодня очень кратко наши коллеги, каждый будет по-своему говорить о своей специализации в области лечения боли. Наши коллеги все французские. Вот доктор Сильван Пурше, доктор Бруно Суарес и доктор Андрей Алексеевич Артамушкин. Это наш российский коллег. Да? Мы все долгое время друг друга знаем. И стоит сказать, что подход, который можно назвать так, техники активации сознания, он создан нашими коллегами во главе с доктором Жаном Беккио. Он здесь не присутствует, но его коллеги здесь находятся. И, конечно, я уже прекращаю свое вводное слово. Я Болсун Сергей Александрович, медицинский психолог, президент Международного института активации сознания, в котором объединены все, в частности, те люди, которые здесь находятся, и многие другие. Поэтому я сейчас предоставляю слово доктору Сильвану Пурше. Я буду переводить с французского на русский язык для вас. И, пожалуйста, Сильван. C'est bon? Ça marche? Ça marche. Здравствуйте. Поприветствуем доктора Сильвана Пурше и доктора Бруно Суареса, так как в наше непростое время, отметьте, они, во-первых, не побоялись, не испугались, как многие другие, да, прилететь сюда. И это тоже достойно, это смелый поступок, но их задача – это, конечно, поддержать те связи, которые существуют уже много лет между нашими школами, и вот они здесь. Merci Sylvain, que vous êtes ici. Merci Serge. Je suis très honoré d'être de cette invitation dans ce prestigieux congrès. Я очень рад быть на этом престижном конгрессе. Et je remercie le professeur Danilov pour son invitation. Спасибо Алексею Борисовичу Данилову, который пригласил нас. Je m'appelle Sylvain Pourchet. Меня зовут Сильван Пурше. Et j'exerce la médecine de la douleur et les soins palliatifs à Paris. Я занимаюсь медициной боли и паллиативной помощью в Париже. Et je travaille dans un service d'hospitalisation à domicile. Я работаю в службе госпитализации по месту жительства. C'est-à-dire que nous apportons à domicile tous les soins qui sont possibles à l'hôpital. Это значит, что мы доставляем на дом в Париже все виды медицинского ухода, медицинских услуг, которые возможны в больнице. Que ce soit le matériel, les médicaments, les infirmières, les docteurs. Это значит, что все оборудование, все медикаменты, медсестры, врачи приезжают прямо на дом. Et avant, j'ai dirigé le service de soins palliatifs dans un hôpital parisien. Раньше я был заведующим, много лет я был заведующим отделением паллиативной помощи в одной из больниц Парижа. Et aujourd'hui, avec mon collègue Bruno Suarez, nous organisons le diplôme universitaire de TAC à l'université de Saclay. Вместе с моим коллегой Бруно Суаресом, который здесь присутствует, мы участвуем и организуем работу обучения техникам активации сознания в медицинском университете Сакле в Париже. C'est un enseignement qui avait été débuté avec le docteur Jean Becchio, que certains d'entre vous connaissent. Это обучение было организовано и создано доктором Жаном Беккио, нашим руководителем. Может быть, кто-то из вас знает Жана Беккио. Et je suis très heureux de me retrouver à Moscou
Я очень рад с вами встретиться в Москве. La première fois que je suis venu à Moscou, c'était en 2015, grâce à Serge. Первый раз я был в Москве в 2015-м, благодаря Сергею. Et c'était pour un congrès de la douleur. Это был конгресс по боли. Et vous connaissez ce mot en français? Вы знаете вот это слово на французском? En français, ce mot se lit pain. Это хлеб по-французски. Pain. По-французски это переводится как хлеб. Et à l'époque, j'avais fait toutes les diapos avec un traducteur automatique. Я старался тогда перевести все свои слайды при помощи автоматического переводчика. Et il avait traduit pain И вот это слово было переведено как хлеб. en хлеб. Et toutes les diapos étaient très comiques. Это было, конечно, комично очень выглядело все. Mais aujourd'hui, grâce à Serge, on va faire des diapos plus sérieuses. Но сегодня, благодаря нашим коллегам, мы более серьезно подошли к переводу и постарались, не идеально, но все-таки перевести для вас слайды. Et en 2015, c'était le début des techniques d'activation de la conscience. 2015 год – это год, когда был создан подход техники активации сознания. Ce sont des techniques qui trouvent leur origine dans l'hypnose traditionnelle. Они имеют исток в традиционном гипнозе. Mais en 2015, il était plus possible d'ignorer les progrès des neurosciences. Но в 2015 можно было, благодаря прогрессу нейронаук, уже усовершенствовать эти техники. Et certains vieux dogmes étaient devenus caducs. Некоторые старые догмы были разрушены в тот момент. Comme le conscient et l'inconscient. Как, например, догма о сознании и бессознательном. Il y avait des nouvelles connaissances qui étaient incontournables. Новые знания о работе мозга разрушили эти догмы. Qui parlaient de l'attention et de l'agentivité. Новые знания и новые положения – это внимание и агентивность. Et il fallait développer des nouvelles techniques. Это позволило нам развить новые техники, plus simples, более простые, avec des exercices plus rapides. И упражнения быстрее происходят, чем сеансы классического гипноза. Et surtout des exercices que les patients pouvaient apprendre à faire et à refaire chez eux tout seuls. В нашем подходе все упражнения, которые мы делаем с пациентами, пациенты самостоятельно могут изучить и повторять их дома. Alors nous avons, depuis 2015, nous avons obtenu des résultats. С 2015 года мы получили множество научных подтверждений нашим практикам. Des résultats en psychiatrie, je ne parlerai pas ici. О результатах психиатрии я здесь не буду говорить. Et des résultats chez les patients douloureux. А вот для пациентов с болями, que ce soit pour des douleurs chroniques, comme les migraines, comme les douleurs de cancer, это хронические боли, мигрень или обусловленные онкологическими заболеваниями, ou que ce soit pour des douleurs aiguës, это также касается и острых болей, comme les urgences ou le domicile où je travaille, скорая помощь или вот это работа на дому, в которой я участвую, ou les douleurs liées à la chirurgie, а также боли, связанные с хирургическими вмешательствами. Comme ici, dans cette étude de notre collègue Pierre Lelon, Вот это исследование, которое произведено было нашим коллегой Пьером Лелоном, qui est l'une des premières études qui montrait l'efficacité des TAC dans les douleurs post-opératoires. Это первое исследование, которое показало использование эффективности техник активации сознания в послеоперационных болях. Et depuis 2015, nous avons mieux compris le mécanisme d'action de cette technique. С 2015 года мы гораздо лучше поняли механизмы работы наших техник. Et nous pensons que les TAC permettent de rééquilibrer le connectome fonctionnel du patient. Мы считаем, что техники активации сознания восстанавливают равновесие, гармонию работы коннектома. Et c'est ce que je vais essayer de vous expliquer. Вот это, именно это я постараюсь вам объяснить. Comme je vais vous présenter des données très scientifiques, Я буду говорить вам только о научных данных. Pour parler du processus d'activation de la conscience, Говоря о процессе активации сознания, je vais d'abord utiliser une métaphore, я вначале использую метафору, une métaphore que nous utilisons avec nos patients. которую мы используем с нашими пациентами, C'est une métaphore qui a été inspirée au docteur Jean Becchio которая была вдохновлена доктором Жаном Беккио par Wojno Jasenewski. и также святителем Лукой Войно-Ясеневским, которого вы все, наверное, знаете. C'est que vous connaissez. Que c'est une métaphore des lampes. Это метафора лампы. Quand le soleil brille,
Когда sветит солнце, on oublie que les étoiles sont toujours présentes. мы забываем о том, что звезды все время продолжают присутствовать. Eh bien, c'est exactement ce qui se passe avec les TAC. Именно этот процесс происходит в техниках активации сознания. Comme vous le savez, dans notre cerveau, il y a 100 milliards de neurones Вы знаете, что в нашем мозге примерно 100 миллиардов нейронов, qui forment un réseau très dense, très bien organisé, которые создают собой сеть, очень плотную, очень хорошо организованную. et qu'on appelle le connectome anatomique. И это называется анатомический коннектом. C'est un peu comme un réseau routier. Это как дорожная сеть. Avant 2005, До 2015 года on avait une vision très morcelée du cerveau, très séparée, было очень разделенное, неструктурированное понимание о работе мозга. avec les lobes frontaux, temporaux, Были использованы понятия лобной доли, затылочной и так далее. et aujourd'hui on parle plutôt d'un cerveau connecté. А сегодня говорят о целостном, едином мозге. Il faut lancer l'animation. Включить видео вот это вот можно? Il y a une vidéo, tu sais. Можно ли... C'est les techniciens. Voilà, super, super. Ага. Хорошо. Sur ces routes connectées, Вот на этих объединяющих путях в головном мозге l'information circule sous forme d'électricité информация циркулирует в форме электричества. et avec des vitesses et avec des itinéraires qui changent. И все время меняются сами пути, эти дорожки. C'est ce qu'on appelle le connectome fonctionnel. И это называется функциональный коннектом. Ce sont les voitures qui circulent sur les routes. Это как машины, которые ездят по дорогам. Et en fait, c'est ce connectome fonctionnel que les TAC cherchent à moduler Именно вот этот функциональный, работу этого функционального коннектома техники активации сознания пытаются изменить, модулировать. pour que le trafic aille dans le sens du confort. Для того, чтобы это движение двигалось в направлении комфорта пациента. Parce que lorsque la douleur est présente dans le cerveau, Потому что когда боль присутствует в головном мозге, tout se passe comme si il n'y avait qu'une seule lampe allumée все происходит так, как будто бы одна яркая лампа в головном мозге светит, éblouissante. и она ослепляет. C'est la lampe de la douleur, Вот это лампа боли. celle qui fait oublier les étoiles. И она заставляет нас забыть другие звезды. Et parfois, on n'arrive pas à faire diminuer cette lampe de la douleur Иногда нам не удается уменьшить интенсивность этой лампы боли. Alors, comme nous enseigne Wojno Jasenevski, Как нас научил святитель Лука Войно-Ясенецкий, il faut se souvenir que à côté de cette lumière éblouissante de la douleur, нужно помнить, что рядом с этим ослепительным светом лампы боли persistent les autres lampes, существуют и другие лампочки. comme les étoiles qui Как continuent звезды. d'exister dans le ciel. Как звезды, которые продолжают светить в небе, когда яркое солнце. Et ces autres lampes, ce sont les lampes des ressources, Вот эти другие лампочки – это и есть лампы ресурса, des compétences du patient, компетенции пациента, de ses apprentissages. его результаты его многих обучений. Et ces lampes-là, on peut les augmenter, on peut augmenter leur intensité facilement. Мы можем при помощи техник активации сознания усилить свечение этих ламп ресурсных. C'est ce qu'on va faire dans une séance de TAC. То, что происходит во время сеанса техник активации сознания. On va créer une sorte de compétition Происходит как бы такое соревнование entre la lampe de l'inconfort между лампой дискомфорта et la lampe et les sources de confort и источниками комфорта. en utilisant une propriété du système attentionnel. Используя свойства системы внимания, Notre cerveau ne peut être attentif qu'à une seule chose à la fois. наш мозг может быть внимателен лишь к одной вещи одномоментно. C'est une découverte récente de 2010 Это открытие 2010 года. que l'on doit à une équipe dirigée par Étienne Quéclin, Это в команде, которая управляет Этьен Кохлин. avec qui nous avons la chance de travailler. Нам повезло с ним работать вместе в команде. Il était à notre congrès du CITAC il y a un mois. И месяц назад на нашем конгрессе мы докладывали об этих открытиях. Cette découverte qu'il appelle l'hypothèse du goulet d'étranglement central, Вот это вот называется гипотеза бутылочного горлышка. c'est cette Который там.
idée que le cerveau ne peut faire qu'une seule tâche nouvelle à la fois. И там продвигается идея о том, что головной мозг может одну лишь задачу реализовывать одномоментно. On va donc rétablir un meilleur équilibre Для того, чтобы установить лучшее равновесие avec les TAC при помощи техник активации сознания dans le connectome fonctionnel в функциональном коннектоме entre la douleur et les ressources между болью и ресурсом. pour produire un soulagement. Для того, чтобы реализовать успокоение, улучшение состояния пациента. Et cette modulation dans la transmission de l'information entre les neurones, Вот эта передача информации между нейронами, on la doit à des cellules qu'on connaît depuis un siècle, это осуществляют клетки, которые мы уже почти более века знаем, mais dont on avait négligé l'importance. но мы отрицали их важность более века. Ces cellules, elles ont une forme d'étoile, Они имеют форму звездочек, et c'est pour ça qu'on les appelle des astrocytes. и поэтому они называются астроциты. Elles se posent un peu comme les hirondelles sur les fils électriques des neurones. Они на этих электрических проводах символических, да, как будто бы птички располагаются. Et elles entourent les synapses Они окружают собой синапс, qui permettent à l'influx nerveux de passer d'un neurone à l'autre. Вот синапс именно позволяет проходить сигналу нервному от одного нейрона к другому. Et les astrocytes qui entourent les synapses И астроциты, которые окружают собой синапс, permettent de moduler le passage de l'influx nerveux. позволяют модулировать прохождение этого сигнала нервного. Un siècle que nous connaissons l'existence de ces cellules, В течение века мы уже знали существование этих клеток, et seulement 10 ans que nous savons qu'elles ont ce rôle de modulation. и всего лишь 10 последних лет мы знаем, что они исполняют эту роль модулирования сигнала. Il y a plus de cellules gliales dans le cerveau que de neurones, Глиальных клеток в мозге гораздо больше, чем нейронов, et les cellules gliales représentent la moitié du volume du cerveau. и они представляют собой глиальные клетки половину объема мозга. Et on pense qu'avec les cellules gliales, on a la clé pour soigner beaucoup de maladies. Мы считаем, что, зная работу глиальных клеток, мы имеем ключ к лечению многих болезней, Comme la schizophrénie ou l'autisme, как, например, шизофрения и аутизм, la dépression, депрессия, l'Alzheimer болезнь Альцгеймера et la douleur chronique. и хронические боли. Voilà, dans cette étude très récente qui ouvre cette piste nouvelle. Вот в этом достаточно новом исследовании показаны эти результаты. Alors, seulement, la douleur, c'est un phénomène très complexe. Боль – это очень комплексный феномен. C'est une expérience individuelle, c'est une expérience subjective. Это индивидуальный, субъективный опыт. Et elle ne se résume pas, bien sûr, à la modulation d'une synapse. И, конечно, он не заключает в себе только модуляцию работы синапсов. En neurosciences, la douleur, ça fait partie des phénomènes extrêmement complexes, В нейронауках боль понимается как очень комплексный феномен. comme le langage, la mémoire, les На apprentissages. уровне языка, обучения. Et on appelle ça des phénomènes d'ordre supérieur de la conscience. Это феномен высших уровней сознания. C'est donc lié à la conscience et à la modulation de la conscience. И он касается работы сознания и модуляции работы сознания. Et c'est là que les TAC interviennent Вот здесь как раз работают техники активации сознания. pour compléter les techniques d'antalgie que nous connaissons déjà, Чтобы дополнить те обезболивающие техники, которые нам уже известны, comme les médicaments, la chirurgie. как медикаменты, хирургия. Et il est encore trop tôt pour savoir si les TAC vont remplacer ces traitements. Вряд ли техники активации сознания могут с собой заменить эти классические методы лечения. Mais ce n'est pas forcément l'objectif des TAC. Но это не является целью техник Tout ce активации qui сознания. peut être utilisé pour diminuer la douleur est intéressant. Все, что может уменьшить страдания человека от боли, это интересно нам. On observe quand même dans l'unité de soins palliatifs où je travaille, Например, мы наблюдали в отделении паллиативной помощи, где я работал, quand nous utilisions les TAC chez tous les patients, когда мы использовали технику активации для всех пациентов, on s'apercevait que les doses d'antalgiques, souvent, on pouvait les diminuer. нам удавалось при помощи техник активации сознания уменьшать дозы обезболивающих препаратов. Et c'était intéressant parce que comme ça, on diminue aussi les effets indésirables de ces médicaments. Тем самым это нам интересно, потому что мы уменьшаем нежелательные эффекты, побочные эффекты медикаментов.
Donc jusqu'à présent, en médecine, on connaissait les médicaments pour soulager la douleur. Мы знаем, что существуют специальные медикаменты для уменьшения боли. Et là, j'ai juste résumé un petit peu les cibles d'action des médicaments que l'on connaît. Некоторые цели я здесь укажу. Le paracétamol, l'aspirine, les anti-inflammatoires, Здесь, да, используется парацетамол, аспирин и противовоспалительные, les morphiniques, les antidépresseurs, морфины, антидепрессанты les antiépileptiques, и противоэпилептоидные средства. et plus récemment le cannabis. И самое новое в западной медицине – это каннабис. Je ne sais pas si vous utilisez en Russie Не le знаю, cannabis. разрешено ли в России в медицинских целях использовать каннабис. On commence en France d'utiliser le cannabis thérapeutique dans les douleurs du cancer. Во Франции уже разрешено. Мы начинаем сейчас использовать медицинский каннабис для онкологических болей Avec de bons résultats. с хорошими результатами. Mais en fait, vous connaissez mieux le cannabis que vous ne croyez. Но вы, наверное, лучше даже знаете каннабис даже и не представляете, что вы его знаете. Il suffit d'aller au VDMK. Стоит пойти на ВДНХ прогуляться. Si vous allez au VDMK, sur Если la вы- fontaine avec les 16 républiques, Если вы подойдете к фонтану Дружбы народов на ВДНХ, il y a dans le feuillage des statues в des feuilles de центре cannabis. там есть сноп, вокруг стоят девушки, да, в центре есть сноп, там вы увидите листья конопли. Merci Serge. Я Сильвану показал вчера. À côté de ces médicaments pour soulager la douleur, on utilisait la chirurgie. Также вместе с медикаментами для управления болью используется хирургия. Donc on peut intervenir sur les différentes étapes des voies de la douleur. Можно воздействовать на различные виды путей боли. On peut utiliser des stimulateurs. Можно использовать стимуляторы специальные. Et c'est plus récent, on peut utiliser de la neurostimulation, de la RTMS, И также можно использовать нейростимуляцию, la stimulation magnétique transcrânienne. магнетическую, магнитную стимуляцию. Et donc, nous, ce que l'on va faire avec les TAC, А что же мы делаем при помощи техник активации сознания? c'est que on va pouvoir agir directement au niveau de la conscience. Мы можем воздействовать прямо на уровень сознания. Puisqu'on a dit, la douleur, c'est un phénomène qui est directement dans le processus de la conscience. Боль – это феномен, который включен в систему сознания. Et c'est un phénomène d'ordre supérieur de la conscience. Высших уровней сознания. Et on a la chance de travailler avec ce spécialiste de la conscience, Нам повезло работать вместе с этим специалистом в области сознания. Stanislas Dehaene, Это Станислав Деан, qui a proposé il y a une vingtaine d'années le modèle de l'espace neuronal de travail. который предложил где-то 20 лет назад модель глобального рабочего пространства. Et ici, avec Jean Becchio, lors d'un congrès à Saint-Pétersbourg, Вот здесь Станислав Деан вместе с Жаном Беккио на конгрессе в c'était Санкт-Петербурге en 2018, в 2018 году. Stanislas Dehaene nous confirmait que la clé pour percevoir la douleur, Нам Станислав Деан подтвердил, что ключ к восприятию, управлению восприятием боли c'était le système attentionnel, – это система внимания. et que quand on arrivait à moduler l'attention, И когда нам удается модулировать систему comme внимания, cela est possible avec les TAC, это возможно при помощи техник активации сознания, eh bien, on a une action sur ce processus de haut niveau de la conscience. мы таким образом влияем на процессы, происходящие в высших сферах сознания. Alors, sans entrer trop dans les détails, Не входя слишком сильно в детали, avec les TAC, при помощи техник la, активации la сознания, modulation de l'attention изменение, модуляция внимания va utiliser le langage, использует язык, речь, comme on sait le faire avec les suggestions dans l'hypnose traditionnelle. как, например, это работают внушения в традиционном гипнозе, тоже при помощи слов, речи. On va utiliser la proprioception. А также мы используем проприоцепцию. Et alors ça, c'est formidable puisque j'habite dans un hôtel qui est près du musée de l'espace. Это здорово, потому что сейчас я остановился в отеле «Космос», который недалеко от музея космоса. Et c'est grâce aux expériences que l'on peut faire dans l'espace qu'on a découvert la proprioception. Именно благодаря тому, что космонавты полетели в космос, исследовали это состояние, мы открыли для себя проприоцепцию. Et nous sommes ici dans le quartier olympique. А здесь мы сейчас находимся в Олимпийском квартале. Alors on ne peut pas faire plus proprioceptif que cet endroit. Нельзя быть даже более проприоцептивным, чем здесь. Et on utilise beaucoup la proprioception dans les TAC. Мы в техниках активации сознания много используем проприоцепцию. La motricité. Подвижность. Et on va utiliser aussi les apprentissages. И также опыт
обучения мы используем. Parce que le contrôle moteur et les apprentissages sont toujours connectés. Потому что моторный контроль, контроль движения и опыт обучения всегда связаны между собой. Et ce sont des processus d'ordre supérieur de la conscience Это также процессы высших уровней сознания, qui permettent la programmation de l'action. которые позволяют программировать наши действия. Parce que vous le savez, notre cerveau a un fonctionnement prédictif. Потому что наш мозг предвидит будущее действия. Et la programmation de l'action avec les TAC И программирование действия при помощи техник активации сознания a pour but le soulagement. может помочь успокоению боли. Et en fait, l'utilisation du contrôle moteur et de la prédiction, И использование моторного контроля и предвидение будущих движений c'est très nouveau que ce soit aussi important dans les neurosciences, это очень новые открытия, которые тоже сейчас очень важны в нейронауках. mais ça n'est pas si nouveau que ça. Но это не настолько, все остальное не настолько ново, как это. Et je suis très heureux de dire cela ici, à Moscou, Я очень счастлив сказать об этом здесь, в Москве, parce que cette connaissance, on la doit à un grand scientifique russe потому что мы имеем это знание благодаря великому русскому ученому, que vous connaissez sans doute, которого вы без сомнений знаете. qui est monsieur le grand professeur Bernstein. Это профессор Николай Бернштейн. Et Nicolas Bernstein parle du modèle de l'avenir souhaité. Он говорил в своих работах о модели желаемого будущего. Il faut savoir que c'est un grand pionnier de l'apprentissage moteur. Это величайший пионер исследования движения тела человека. C'est lui qui va inventer finalement le terme de biomécanique. Это он ввел термин биомеханика. Et c'est d'une certaine façon le père de la psychologie cognitive. И можно его назвать отцом когнитивной психологии. Et bien avant les neurosciences, Еще это было задолго до открытия нейронаук. Bernstein a décrit le fonctionnement du cerveau prédictif. Он уже описал работу предвидящего мозга. Et donc le modèle de l'avenir souhaité, И вот эта модель желаемого будущего, c'est une formule superbe. это такая высшая формула, прекрасная формула. C'est exactement ce que les TAC souhaitent utiliser comme chemin. Это в точности то, что сейчас используют техники активации сознания как свой путь развития. On va aider le patient avec les exercices Мы работаем с пациентом при помощи упражнений à se mobiliser для того, чтобы мобилизовать их avec de l'action, en vue, avec un projet de l'avenir souhaité, развивая тему проекта желаемого будущего et avec des exercices qui vont activer les processus d'ordre supérieur de la conscience, и с упражнениями, которые активизируют работу высших уровней сознания. comme les apprentissages. Как такого, например, как процесс обучения. Ça va permettre aux petites lampes des ressources de briller davantage. Это позволяет вот этим маленьким лампочкам ресурса усиливать свое свечение. Ça va permettre aux patients d'être moins douloureux, И пациенту меньше ощущать и страдать от боли. de redevenir plus actifs dans leur vie. И становиться более активным в своей жизни. Et comme ces exercices sont simples et rapides, И так как наши упражнения, они очень простые и быстрые, et que cette technique est non invasive, это неинвазивные техники. eh bien, ils vont pouvoir, les patients, refaire cet exercice Мы можем просить пациентов и обучать пациентов делать эти упражнения, повторять самостоятельно у себя дома. à chaque fois que c'est utile pour eux. Каждый раз, когда это потребуется ему. Je vous remercie de votre attention. Спасибо.